Долг приходил сюда? Нет. Это что, пресс? Долг. Да ну нахрен, живой долгарь у меня на базе. Связь с Керсом? С Керсом или демоном есть связь? Нет. А они не на общей частоте? Не терял? Скажи, какая общая частота? Связь с тобой, с другими сталкерами. 433-300? Это точно общая? Да. Керс, демон, ответьте Гамбиту срочно. Слушай. Ну он встал, уже нарвались. Располагайся, здесь безопасно, сейчас. Бурбон! Бурбон! Земля тряслась. Бурбон! Поговорим? История, это все, конечно, хорошо. Да-да. Рассказывай в стране. Наемников видел? Нашел? Что с ними? Они тебя потеряли, я к тебе выслал, они тебя ждали. Их выброс перебил, насколько мне известно. Всю группу. Не нашел я их в том месте. Заплутал, может. Я искал их. Мне говорили, что видели подобное, ну, плутает душа какая-то. Я искал их. Я искал их часа 2. Не нашел. У вас тихо здесь, на баре? Да, вроде бы не остается. Мне вообще странно было видеть тебя с долгарем. Сам долг наведался ко мне. Долгарь адекватный. Я за них слышал, тут не очень. Говорят, Имею в виду, Монолит хочет выйти на бар. У меня достоверная информация. Монолит хочет выйти на бар, хочет здесь завербовать адептов. Они сюда уже выдвигались, дошли, не дошли, не знаю. Короче, надо на рекламу готовить, да? Возможно, считай, как считаешь нужным. Короче, нам надо еды, воды и товарищу снять радиацию. У меня есть информация, где есть артефакты, прям куча. Недорогие, но куча. Тебе нужен антирад, еда и вода. Да. Антирад ему, еда и вода нам обоим. Пойдем пообщаемся, сейчас я вам все сделаю. Заходи, пока посиди у меня здесь за стойкой. Только никого не пусти. Да нет, я у костра посижу, промок. Воды прям сейчас дай, сдыхаем. Сейчас зальем. Вода кончилась 100 лет назад. Не-не-не, фляжки наполнить. Прям надо. Капитально. Угрюмый! Пошли воды бьем. Ага. Это что за... Вышли на крестах. Не на крестах. Живой? Сколько здоровья? 41. Бурбон! Антирад надо прям побыстрее. Минут 5-10 у человека осталось. Какие у вас замечательные образцы. Керс, демон, в канал. А тебя эти не слышат, когда ты говоришь, что это? Нет, но я слышу. Как Бог нам пожаловал. Пожалуй. Танцор, ты что ли? Я что ли? Твою там медь. Здорово. 100 лет тебя не видел. Танцора я еще года 2, а то и 3 назад заводил в зону, когда он был совсем зеленой отмычкой. Показал себя тогда отлично, ну и не мудрено, что дорос до опытного сталкера. Ты что, научных сотрудников привел? Ну да. Они также под охраной вояк? Военсталы. Заходили, ласты нам чуть-чуть покрутили. Подожди, а в бункере ты был? Ой, в бункере. На базе военных ты был? Видели ее, так скажем, метрах 50-70 от нас. Ну, не стали соваться. Какая частота? На какой частоте спрашивают? Как тебя зовут-то? Угрюмый. Угрюмый. На какой? А из ваших кто-нибудь еще вообще есть здесь? Демон, ответь Гамбиту. Я Он не был знаю. здесь?
Я не знаю, мы должны были встретиться в баре. Я видел, знаешь кого? Консула. Ой, Дембеля. И еще кого? Дембель. Да. Это монолит. Гамбит, это делом, прием. Керс с тобой, Керс с тобой. Что со мной нет? Ты скоро будешь там, где мы виделись в последний раз? Дембель. Сразу под это. Дембель, я не помню. Я не помню, он был монолитовцем тоже. Ты уходишь или будешь здесь скоро? Как? Повтори. Прием. Повтори, ты уходишь или скоро будешь здесь? Если нужно, могу вернуться. Но нам бы желательно объединиться, есть много интересной информации. Принял. Возвращаюсь на банк. Давай удачи. 35%. Бурбон, что там с антирадом? Пусть Долгарь ко мне зайдет. Заходи. Только пуху пусть уберет. Почка нужна была. Что мы выполнили задание. И он свяжется с... О, Ты уверен, что он должен? да, Просто надо его встретить. Когда смотрю, не я знаю. Этого я от монолита спас. А как ты его спас? Может, остальных вытащил? Я бы хотел. Не так это просто. Будь осторожен, монолит сюда шел. По крайней мере, около часа назад они шли сюда, на бар. Хотели бар кайпануть и адептов здесь взять. Ага. Так что аккуратнее вокруг. Ты у вояк, значит, не был? А кто охраняет бункер ученых? Бункер ученых никто не охраняет. База стоит рядом просто. А Они наем... голые, у них один пистолет на троих. А наемников ты не видел? Наемника? Я слышал, их всех постреляли. Товарищ научный сотрудник, Выбросом долбануло. вас интересует артефакт? Меня все интересует, молодой человек. Все. Я бы вам продал прямо сейчас один. Я не могу у вас его купить по той простой причине, что мне не в чем его переносить. Если бы вы пришли на базу, на нашу... Это где? Ой, у меня молодые люди вели какими-то непонятными тропами, но они прекрасно знают, где он находится. Покажешь, где, танцор? Так. Хер знает. мы База тут военных вот прошли. здесь. Вот примерно вот, ну что, здесь вот находится бункер. Чуть пониже получается. Да. Я не чуть ней. могу выйти на связь со своим коллегой. Как это плохо. Ну, я не знаю. В общем, там Как недалеко. ваше самочувствие, молодой человек? Я 4 часа по зоне бродил. Ну, я не могу вам ничего сказать по этому поводу. Самочувствие? Вам виднее. Заебанное. Так придите к нам в бункер, И чё у вас там? поправят вам здоровье. Девки? О, Ага. Иди. А у вас случаем Мы не тоже. работает научный сотрудник Елена? Елена работает. А фамилия какая? О, я не скажу, я просто... Волосы длинные? Научным персоналом не особо Блондинка. общаюсь. У нее светлые волосы. Грудь здоровая? Ну, смотря с чем сравнивать. 5 размер. А с какой целью вы интересуетесь? Если это она, ее брат ищет. Ну, странно, что брат ее помнит по 5-му размеру груди. Это всю информацию, что я о ней собрал. Вся информация. Нет, это вся информация, которая вас интересовала. Длинные волосы, не Ну, помню, значит, блондинка, не блондинка, могла вы можете перекрасить. сходить к нам. Размер не Зовут Елена. А, кстати, вы давно в зоне ходите? Я? Или как это правильно у вас? Бродите, или зону топчете? А ты, товарищ научный сотрудник, видимо, недавно, да? Я первый раз вот здесь меня недавно отправили, меня все интересует. Знаете, я просто столкнулся с таким молодым человеком, Да. дед его зовут, Дед? вот, бегал. Где в ушанке с автоматом? В ушанке с автоматом? А как его зовут? Так и зовут дед? Нет, понимаете, у нас нет оружия, он с автоматом страшно как бы выбегает. Говорит, вы кто? Ну, у него, очевидно, украинский говор какой-то непонятный. Вот. Забрал жвачку,
устал. Угрюмый, иди сюда к костру, ноги ж все промокли. Ну-ну-ну. С бусурманинами. И ушел. Вот. Ты торопишься, научный сотрудник? Что? Ты торопишься сейчас куда-то, научный сотрудник? Нет, пытается с вами связаться. Сергей Браво. Я говорю, вы куда-нибудь торопитесь? Пока нет. Угрюмый, пошли к огню. Ты вылечился? Какой-то он больно разговорчивый, очень много вопросов задает. Не адепт ли случая? А может и правда первый раз в зоне и не понимает еще куда попал. Не люблю я таких. Демон, живой? Ты что, один ходил? А? Ты один сейчас ходил? А где группа? Дальше пошла. А кто в группе? Мы сначала с молодыми двинули втроем, Ага. а потом по маршруту на Джонни. Садись сюда, родной. У меня есть для тебя много интересной информации. Блин, а мне там чаек не ёбнули? Будь добр, возьми чай у меня, а? Скажи Гамбиту. Вот, давайте потихонечку, левее обходите, возвращайтесь в бар. Я вас здесь уже жду. И потихоньку, там целая толпа каких-то темных собирается. Давай, жду в баре, осторожно. Темных там нет. Шабатыч угрюмому. Кто сейчас говорил в рацию? Шабатыч угрюмому. Про толпу темных кто сейчас говорил? Я? Присаживайся сюда. Что за темных ты там видел? Я не разглядел. А, в каком смысле темных? Ну, очень осторожно шли. Может темно-зеленое, может в черном, может с темно-синим. Не говори больше темное. Темные Цвет камуфляжа. ближе к центру зоны живут все в основном. Наш ремонтник остался еще. Там. Что за эти выстрелы были? Военные летают, да? Хм, Нет. это зона. Вообще да. Со стороны военной базы. Активно. Че, он не дал чая? Не готов. Иди сюда, Дима. Да там жар. Ты кого встречал? Я? Глюки встречал. Кого? Глюки. Нереально глюки я встречал. Выброс как, где пережил? Здесь. Демон. Тебе не рассказывают? Вот этот долгает. Он вышел из-под контроля монолита во время выброса. Хм. Группа монолита захвачена. Группа долго захвачена монолитом. Сбежали Шабатыч и он. Но с Шабатычем что-то уже давно нет связи. Он нихуя толком не помнит в последнее время. Мгм. Я его встретил аж в конце рубца. Жек, у тебя ты взял с Нифига собой тебя иглу носит. какие-то? Мы, блядь, Я искал группу наемников. 3 часа их искал. мы все топ пройти не можем, а он, блядь, на рубцах херачит. Почему пройти не можешь? Как-то все нет. Брал, да? Радиация? Да. Карабинчика какого-нибудь. Я могу где угодно почти ходить. Дима. Толку-то? Слушай, в натуре у меня ж карабин есть. Мужики, ни у кого карабина это нету лишнего? М-м. Блин, кобура порвала. Спроси у бармена. Ты Керса когда видел? Куда он ушел? Тебе не рассказывали, да, ничего? Нет, что случилось? Я только пришел. Я бродил часа 3-1. Так, мне самому это рассказывали. Я бродил часа 2-3-1, потом час-полтора с этим наемник, с этим долговцем. Ты кому нашел? А? Там нашел, да? В конце рубца.
ой, наемника долговца. У меня задание было от бармена найти в определенном квадрате за топью, найти наемников, сопроводить их в определенную точку. Только я их там не нашел. Либо заплутал, но я сомневаюсь, либо их там уже не было. Решил, коли я уж там оказался, идти дальше исследовать, что есть, чего нет. Знаю 2 точки, где лежат много артефактов. Правда, они такие простенькие. Видел мертвый Хосе. Я это тоже интересно. Несмотря на то, что я особо никуда не ходил. Давай. Мы, короче, пытались с Керсом и с группой новичков пройти как. Угу. Пока пытались обойти радиацию, начался бункер. Угу. Мы успели добежать до сюда, правда, 3 потеряли. Как потеряли? Ну, радиация забрала с собой. Вот. И? Мы дошли до сюда. А дальше пиздос. Что дальше? Провал, памяти. У тебя? Да. У меня Опять до сих что пор ли? еще башка болит. И говорят, что у меня какой-то, блядь, приступ начался, блядь. Я за нож стал хвататься. И, короче, Керс хотел меня успокоить, и я его, короче, порезал. Насмерть? Ну, говорят, что совсем херово человек был. Не знаю, может быть, конечно, и выживет. А куда его отправили? Не знаю, я без сознания. Очнулся тогда. Я не помню, кто я, где я, что вообще происходит. В голове только было Тебя опять? ученого какого-то. Кто там? большого. Опа, целая группа наемников. Неужто те, которых я не нашел? Вот дела. Вот оно. Новая группировка. У меня с ними разговор. Короче, Посмотри за мою ты слыхал, сумку. кто Кондрашов? А кого? Кондрашов, профессор. Нет, впервые слышу. Посмотри, будь добр, чтоб не украли. Вы уже уходите? Нет, я здесь. Да. Ну ничего. Что ты так долго ходишь? Здорово. Здрасте. Это вы наемниками называетесь? Кто у вас главный? Не то, что стоят, то, что мы подпускать никого. Ну, одного-двоих, да, мне выделили достаточно, и все. И, кстати, да, шизики могут припереться в любой момент. Сейчас кипятится. Все-таки живые, значит, они. Бармен, я, наверное, поработаю у тебя пока. Охранником. Мужики, мужики? Чё? Мы тебя ждали, дождаться не могли. Здравствуй, Гамбит. Если не можешь. Ты меня знаешь? Было дело, когда-то встречались. Я вас там не нашел. 2 часа искал. Вы переместились, что ли? Никак нет. Я вас искал 2 часа, потом жахнул выброс, и я уже бросил это дело. Ушел дальше. Но мы тоже кое-как успели спрятаться, скажем так. Либо Слушай, меня зона заплутала, либо чё. И ну 2 мы часа там ползал. Нас, самое главное, все нашли. Все встретили, А тот, кто надо было, не нашел. к сожалению. Это зона. Да, все верно. Слушай, Гамбит, у меня к тебе вопросик будет. Пошли к огню. Ты торопишься? Нет, никак. Я тоже не. Я просто первый раз не направились сюда. Изучать. Страшно. Да Тебя как звать? Падшитунга. Как? Падшитунга. Падж Тунга? Звучит знакомо. Где мы с тобой видались-то, я тебя не помню. Да было дело. Да, давным-давно. Года 3, наверное, назад. Ты только пришел в зону, а мы были Вы раньше военными. Потом поперли с армией, бандитичествовал. Ну, тут одна компания, которую мне необходимо сейчас представлять. Очень хорошие деньги платят.
Все дело в деньгах. Мне они сильно нужны. Объяснить пока не могу, по каким причинам. Но они очень нужны. В связи с этим Что тебе нужно-то? тут есть конкурирующая такая компания наемничка. Мне бы какую-нибудь информацию. Информация, ты правильно зашел. Это ко мне. Конкурирующая компания наемников. Спецура какая-то, что ли? ЧВК? Да, все верно. И что они хотят? Так самое главное-то это и хотел я выяснить. А вы? Чего? Просто им противоборствовать? Да как бы не в этом дело. У нас со всеми нейтралитет. Никому нет никаких претензий. Каждый, кто борется за что-то. Кто-то там за... Туда на север ваша база? Туда на север ваша база? Скажем так, базируемся там, да. Базировались? Базировались. А сейчас что? Ну, сейчас немножко пришлось передислоцироваться. Это понятно. Я ее видел несколько часов назад. Так стороной обошел на всякий случай. Потом уже поступила информация, что вас надо туда вывести. Да, да. Благо, были хорошие люди, которые подсказали. Вы с монолитом не пересекались? Ходил слушок, с кем пересеклись, так это мы с бывшим знакомым Шабатычем? Шабатычем. Где он? Слушай, он был на том самом квадрате, где мы и были. А потом куда он ушел? Слушай, потом начался выброс, я толком ничего не помню уже. Подожди, вы его встретили до выброса? До выброса. Он был один? Нет, их было 3 бойцов таких. Долгорей. Долгорей. Они были тогда под контролем монолита. Нам пришла тоже такая информация, что, в общем, нужно Долгорей-то опасаться. Ну, мы, в принципе, и сделали. Вот этот в себя пришел после выброса. Ну, ты особо не распространяйся. Никак нет. Слышишь? Особо не распространяйся об этом. Демон, да? Но до выброса они все были под контролем. А как вы с ними не пострелялись? Да как-то чудо обошлось. Вы прям... Хотя выстрел сделали. Не, ребята. Видимо, у них какая-то была очень важная задача, раз они Да, не слушай, стали знаешь, рисковать. что делали? Знаешь, что Юрген. им необходимо нужно было? Они почему-то сказали, что им необходимо найти ученого, а именно медика. Именно медика. Сказали, вот так. Мы как раз вот медика рядом. Ну я не лезу в вас. С какой причиной-то он не сказал? Да. Якобы сказал, что у него мало времени и побежал. Интересно, мать его, это все. Вы чё, куда? Керса не встречали? Кого? Керса не встречали? Керса, кстати, не встречал. Необходимо посылочку нажимать. Мы, в принципе, сюда и пришли. Да, так, с ребятами пообщаться. Тебе-то что-то надо? Не. Еды, воды, патронов. И все. Информацию покупаю, продаю. Как всегда. Мне необходимо Тебе? Да, любая информация поможет. Я тебе помогаю с патроном. А какая тебе сейчас нужна информация? По наемникам Не конкурирующим? Не обязательно наемникам? сейчас, может быть потом. У тебя деньги есть? Есть? По монолиту я тебе уже кое-что подсказал. Я тебе могу дать их частоту. Только у них частот несколько. Я как понял, это либо связь с командиром, либо просто общая. Но я слышал, как они с командиром переговаривались. Это проверенная информация. Че платишь, сам смотри.
Такая информация, чем дальше, тем дешевле. Потому что могут поменять. Заморский. 100 бачинских? Earl present perfect. Они здесь работают. Работает. Бог даст, видим. Куда ты пошел? Тебе частоту не надо? 433-850. Это Монолит. Одна из их групп переговаривала с их командиром. Позывной командира Инквизитор. Слушай, Шабатыч есть куда? Вспомнишь что-нибудь? Дай знать, ладно? Шабатыч пришел в себя после выброса. Пришел уже? После выброса. Вот этот Долговец и Шабатыч Ваш чай. от души. Просто вот великолепно. Я решил слить чистоту Монолита наемникам, поскольку у них, во-первых, были деньги, во-вторых, это была еще новая для меня группировка, раньше я с ними не сталкивался, и стоило как можно быстрее завязать с ними хорошие деловые отношения. Да и к тому же у Угрюмова осталась эта чистота, неизвестно кому он ее разболтает или тоже продаст. А касаемо Монолита, мы темные с ними в нейтральных отношениях. Здесь, у периметра, да и вообще дальше от центра пересекаемся редко, но, так сказать, наши дома практически по соседству друг от друга, поэтому волей-неволей, но как можем друг друга выручаем. И чем быстрее эта информация разойдется, тем скорее она вскроется и Монолит просто поменяет чистоту. Лишней крови мне здесь не надо. Да и к тому же информация, чем дальше, тем дешевле стоит, поэтому пока ей владеем я и Угрюмый, стоит получить за нее деньги. Слушай, а наемникам что если? Да, я буду пробивать, буду узнавать. После всего этого, блядь, я вспомнил что-то фамилию Кондрашова профессора. Жуткое желание было его убить. Хер знает кто, хрен знает за что. Ты меня когда в последний раз видел? По своим воспоминаниям. Нет, со временем уже все нормально. Память вернулась, я даже помню все, что было до выброса. За исключением того, что происходило здесь. Когда меня... Я помню, как у тебя голова поехала куда-то не туда. Ты от нас съебался в лес. Ну, это было год назад. Ага. В общем, аккурат перед тем, как я пошел с Юричем за артефактами и попал в пузырь, с демоном случилась такая история. У него что-то с головой произошло неладное. Он начал то все забывать вокруг, не понимать, где находится. Однажды просто пропал в зоне на несколько месяцев, а потом внезапно весь изодранный, измотанный, вышел на бар, тогда еще мертвый Хосе. Мы попробовали ему помочь. Как раз к научникам тогда в бункер прибыл новый сотрудник с интересным прибалтийским акцентом. Не помню уже, как его звали. В общем, вызвался он помочь демону, но взамен на то, чтобы мы провели его монолитовским вышкам-ретранслятором. По дороге этот ученый вел себя очень странно, как-то явно манипулировал, что ли, демоном. Друг от друга они отходить отказывались, если демон как-то оказывался подальше от него, становился неконтролируемым, бесился, тянулся к нему, а рядом, наоборот, чувствовал себя отлично. Только нас не слушал, а вот у этого научника был словно на поводу. Кто это был такой, мы знать не знали, видели его впервые, хотя всю остальную научную экспедицию знали уже давно. Ну и волевым решением было принято демона оглушить и в этот момент профессора зарезать. Каким же было мое удивление, когда позже оказалось, что этот научник имел какие-то, смешно сказать, мутации и способности контролера. Демон после этого пришел в себя и просто убежал в зону, пропал. С тех пор я его и не видел. Ушел с Юричем, и вот только сейчас мы встретились вновь. Вот, такая эфир. Вот научники ходят. Узнай о них за Кондрашова. Ну, он его не знает, надо к этому руководителю его в бункер смотреть. Хочешь туда сходить? Никогда сходить, я на машине еду. Я пойду с тобой. По одному нельзя. Не Ты нравится что-нибудь мне.
слышал за другую группу наемников? Не вот эту, а другую. Если что-нибудь узнаешь, они купят задорого. Они очень им интересуются. А кто ведет научника? Кто у него? Не знаю, он, я так понял, с это. То ли с новичками, то ли еще с кем-то. Ну, ты с ним уже договорился, что Да, дальше я его пойдешь? предупредил, что с ним пойду. Хорошо. Демон, не уходите пока без меня. За антирадин, еду, воду и кое-какие припасы, а точнее медикаменты и пару гранат, я продал Бурбону информацию о том, что нашел, когда пересекал топь, где что видел, и в особенности, где нашел залежи артефактов. Удобный момент переговорить о том, зачем меня, собственно, сюда и отправили старшие. Говоря, монолит скоро должен припереться. Идите читать. Я не говорил, что должен. Они собирались и шли. Дойдут, не дойдут, может передумают по пути. Я в чистоту выкупил. Почем купил? Информация. Почему разбазарили? Это все чудесно. Понятно. Бизнес процветает. Кто ебашит, тот получает. В общем, я насколько смотрю и насколько слышал, у тебя чуть ли не лучший бар в плане еды. Пожрать, попить, поесть. По крайней мере, поставки крупные, очень качественные. Да я тебе не за спасибо это говорю. А слабо организовать, ну, насколько это возможно в зоне массовой поставки, вглубь зоны. Что зоны? Вглубь зоны. Ну, условно, например, челнок, караван челноков, там 5-6 человек полностью загруженных провиантом раз в пару недель. Есть в глубине зоны люди, которые очень хорошо заплатят. Скажешь, кто, я соглашусь. Темные сталкеры. Слышал про это? Ни хрена, даже ему не сложно. Че платят? Как это? Нам нужно что-то есть. Моим братьям. Сюда редко мы ходим. Вот в том числе об этом договориться я вижу. Ты сможешь привести к тебе пару человек? Кого? Я думаю, если я приведу замерзлых, они должны поиметь. Нет, это нужно опытных сталкеров нанимать. Вглубь зоны идти. Чуть ли не под Припять. Чуть ли не под Припять. Это постоянные поставки. И позже подойди, поговорим. Что-то там. Конечно, разговор будет не короткий, однозначно. Сейчас мне нужно отпускать. Это как бы, ну, постоянные, так скажем, деловые отношения. Просто отсюда, да, того города, куда нужно поставить, путь хороший. А здесь бар единственный твой. И как раз у тебя с провиантом все замечательно. Деньжат там навалом, поверь. Разберемся. Заварить сможешь, думаю? Разберемся. Про Керса не было слышно нихуя. Пока нет. А что? Ну, звонишь, что ли? Найдем, куда он денется. Ладно, не прощаемся. Если что, 433 300, как и все, типа, все же там. Ну что, фельдшер, кто идет? Я, Демон, ты. Два новичка, да? Как вас звать-то? Как? Саша и? Саша, Леша. А вас, товарищ научный сотрудник? Юрген Самуилович. Можно просто док. Самуил. Маршак. Молодой человек, Помоги мне настроить. используйте ко мне, пожалуйста, собачьи клички. Собачьи они там. Здесь это второе имя. Все ваше Если остальные не против будут, чтобы к нам Я третий же- новичок присоединился. Как зовут С тебя? добром. А, так понимаете, ну я Здесь как бы имена привык по-другому. лучше не называть. Лучше, для вас же лучше, если я вас буду звать там Самуил, например. Ну, без Или разницы. Маршак. Самуил Маршак. Помните такого? Конечно, помню. Вот. Долг, готов? Да. Что, двое или трое? Пусть идет. Даже пистолет один уже приобрел, я смотрю.
Вы молодой человек, где можете что-то отстрелить. Даже кто-то из приведенных даже живой. Я потом посмотри. пришлю вам, не переживайте. Но не факт, что ваше. Ну что, топнули? Веди, если ты уже ходил. Почему это? Вас, у меня уже 35, я на базу. Еще раз повтори, кто это? Воду забрали? Да, вроде бы забрали. Пошли последним. Знаешь, кто говорит сейчас? Монолит. Я их слушаю.